Всем здорово, земляшки! В эту чудесную новогоднюю атмосферу хочу поздравить вас с наступающим Новым годом! Я узнал, что ходилки-бродилки больше не стремятся уничтожить планету, поэтому можете праздновать всем миром не только Новый год, но и победу над ходилки-бродилки. Ну а еще в моем телеграм-канале скоро будет проходить новогодний розыгрыш на временную админку. Кто хочет поучаствовать, ссылка в описании. Так, кстати, забыл сказать, я договорился с Дедом Морозом, и он все-таки проведет Новый год. Прощайте, земляшки, с наступающим Новым годом!